еще нужно немного полечить багажник. Сейчас попробуем. Наливаем химию, немножко водички и с помощью вот такой вот серьезной щетки хорошенечко все моем. Вот как-то так получилось. Ну а далее в ход вступает болгарский инструмент. Мощность на минимум. И поехали. Ну все, ржавчины нет. Теперь берем следующий специализированный инструмент и убираем то, что мы здесь начудили.